Wojna ma twarz przestraszonego dziecka. Wojna zabrała im dzieciństwo. Wojna zabrała im bezpieczeństwo. Tak jak nasi dziadkowie będą one pamiętać tę wojnę. Zostanie im w pamięci do końca życia. chodzili od wojny, na terenie. У нас рядом с домом прилетела ракета. Самое страшное было то, что когда я услышал э, самолеты, то такой был сильный звук, то есть не слабенький. Когда я, я проснулся от выстрелов, от взрывов, и мне было очень э, страшно. Я сначала подумал, что это шумят на улице, а потом прибегает мама и говорит, что началась война. Я очень испугался, переживал, начал бегать, не знал, что мне делать. Я бы хотела вернуться домой, чтобы все было хорошо и нормально. В их сердцах останется след, но не должна быть глубокая близна, а вылеченная рана. Dla sierot wojennych z terenu Ukrainy chcemy w Krakowie stworzyć całodobowe centrum pobytu. Pomóżcie stworzyć nam to miejsce. Pomóżcie przywrócić im dzieciństwo.